Як Україні зупинити масовані атаки дронів і ракет? Про слабкі місця ППО, нестачу ракет для Петріот та перспективи власного залізного купола поговорили з військовим фахівцем з радіотехнологій Сергієм Безкресновим, більш відомим як ФЛЕШ. Це канал Times of Ukraine. я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Сергій, вітаю вас. Так, доброго дня під час масованої атаки на Київ 4 липня, з офіційними даними, ППО не збили жодної балістичної ракети. Сьогодні було збито 178 цілей з 415 і жодної ракети С 300 Чим це можна пояснити? Це технічні обмеження, нестача ракет для систем Петріот. І загалом, яка є зараз середня ефективність української ППО, да, ну, дійсно останнє часу Ми бачимо оцінки різних публічних експертів, не являються військовими, про том скільки у нас. ракет осталось, как надолго их хватит. Я хочу просто всех призвать не слушать эту информацию, потому что абсолютно точно данная информацию владеют только компетентные военные, причем не все, а которые видят ситуацию в комплексе по остаткам ракет, по постачанию по, по, по этих ракет, по количеству ракет на складах, по их использованию и так далее. Поэтому все, вот, независимо от оценки экспертов, это является лишь приблизительно собственное мнение, и никак не соответствует реальности. А реальную картину, естественно, никто в публичности из военных не озвучит и не расскажет, потому что это является нашей висковой тайной, сколько у нас ракет, каких именно и на какое количество их хватит. На данный момент они есть. Наши войска ППО работают, но, конечно, никто не может здесь не согласиться, что мы зависим в этом направлении от западных партнеров, от их поставок. Поэтому этот сегмент является самым нестабильным для нас. Если мобильные огневые группы, это наши ребята. Если, например, авиация летает, которая работает по Шахенам, это тоже наши подразделения прогнозируемые, которые работают. То вот часть, которая ППО и касается ракет, мы в этом зависим только от западной компании. Поэтому мы... Сейчас пытаемся абстрагироваться максимально от этой темы, сделая ударение на применение зенитных дронов, которые будут украинского производства, пускаются здесь и смогут активно противостоять тематике шахетов. Поэтому, опять же, по ракетам, сколько мы сбили, почему и как не сбили, то есть эта информация, скажем так, закрыта. А насколько, за вашими спостереженнями, зросла кількість результативных по порівняно за предыдущими месяцами? Если мы говорим о шахетах, то эта статистика четко, четко ведется, эта статистика ведется постоянно. Вот если я еще недавно говорил э, предсказание о том, что скоро будет шахедов 800 э, летать за одну ночь, то есть многие скептически на это реагировали, я такую оценку давал буквально месяц назад, что такое не будет, то есть сейчас мы зафиксировали вчера 728 шахедов во время атаки. И действительно это еще не предел, потому что россияне строят новый завод, строят также производственные площадя, мы видим, как они строятся. в спутниковых снимках общежития для персонала там, это будет еще одна часть в Алабуге, не считая еще возможного одного завода в другом месте. Поэтому, да, они масштабируются, ничего здесь не сдерживают, с какой скоростью, пока вопрос. То есть, как быстро они смогут построить один цех и нарастить. Пока мы видим увеличение производства шахедов, но не глобальное. Если мы разделим, например, статистику по вылетам шахедов равномерно по дням, то сейчас в данный момент в среднем 123 шахеда запускаются в сутки. Это если мы, например, возьмем атаки за месяц и разделим их по дням. Поэтому об атаках каждый день по 700, там 500 мы не говорим в данный момент. Но вот такие групповые атаки, то есть накопление шахедов за несколько дней и потом атака 700-800, это уже стало текущей нашей реальностью. И, к сожалению, процент успешного применения шахедов, он тоже вырос почти в полтора раза. Причин здесь несколько. Одна из причин – это использование более систем, серьезных систем защиты против нашего э, РЭБа. Я показываю это на канале, как вот антенны CRPA, которые применяются противником для борьбы с нашими системами РЭБ. Они увеличиваются в количестве элементов. То есть возрастает усиление противодействия нашему РЭПу. Второе – это изменение тактики россиян, потому что они постоянно учатся экспериментировать. Это полеты на больших высотах, пролеты по Украине, где наши мобильные огневые группы как основное средство поражения не являются эффективными. Любой обыватель понимает, что когда попала летит на высоте 3-4 километра, в него попасть с земли с автомата ну, достаточно сложно. И плюс вот эта вот новая тактика, которую они сейчас используют, это тактика накопления шахедов и потом удар по одному или двум городам в ключевых точках. И я вам скажу так, я общаюсь с иностранными коллегами военными. Они говорят, что ни одно ППО в мире не может противостоять настолько сильному массированному удару. То есть это нереально. Когда, например, на один город мгновенно падает, образно говоря, там 40, 50 или 80 или 100, 100 шахедов, которые до этого встали на круг и готовились к этой атаке, то можно прорвать любое ППО любого города, не только в Украине, это в любой, скажем, цивилизованной стране у которого достаточно средств и засобов противовоздушной обороны. Поэтому мы сейчас говорим больше о необходимости делать такой, давайте назовем его, аналог железного занавеса, для того, чтобы вот эти вот самые шахеды не залетали в грудь нашей страны и не имели возможность долетать до городов, чтобы, когда шахед попадал до какого-то города, долетал, тоже было форс-мажором. Я думаю, что как раз вот за счет применения новой концепции тактики борьбы с шахедными зенитными дронами, Вниз 2-3 эшелона вдоль границ, вдоль фронтов. Мы будем пытаться делать так, чтобы шахеды не долетали сюда, потому что, еще раз скажу, противодействовать массированному атаку, атаке очень сложно, фактически невозможно. От ви вже почали розмову, я так розумію, про дрони-перехоплювачі? За який час ми зможемо дійсно перекривати ними небо? Щоб такі випадки, коли шахет залітає до міста, стали поодинокими. І наскільки загалом реально зробити таку такий купол? Ну, реально, абсолютно сделать у нас сейчас есть как минимум 3-4 производителя украинских, украинских местных, которые выпускают подобные дроны. То есть их, их нужно законтрактовать финансировать, дать им четкий прогноз, чтобы они смогли масштабировать свое производство и выпускать вот эти дроны, доработать эти дроны, потому что там есть некоторые вопросы по тактическому боевому применению части дронов, то есть их надо в процессе дорабатывать. Все знают, что процесс доработки он по дефолту бесконечный, потому что всегда есть что-то, что можно улучшать. Но не стоит, скажем так, ждать, если уже сейчас есть... Дроны, а мы видим, что они есть по видео, которые успешно поражают шахеты. Мы это должны масштабировать. Здесь также становится актуальный вопрос создания мест для радиолокационных станций. Это этот вопрос подымал. Сырский не так давно, потому что для того, чтобы ребята с Зенитными дронами могли четко сбивать шахеды, они должны э, относительно точно получать информацию, где этот Шахед летит, какая у него траектория маршрута, а это можно сделать только радиолокационными станциями, которые дают вот эту вот точность в трехмерной проекции. Поэтому э, эти работы ведутся, просто хотелось бы, чтобы это все происходило быстрее, потому что я считаю на данный момент, ну, это наш единственный шанс защититься от того массированного обстрела шахедами, а так шахеда, который мы видим и можем увидеть в ближайшем будущем, когда россияне построят вот эти свои фабрики новые. Поэтому фактически у нас есть месяца для того, чтобы это создать, научить людей масштабировать и сделать вот эти вот эшелоны защиты. Пане Сергію, хотіли би також поговорити з вами про те, що німецькі видання пишуть, що Київ точно стане найнебезпечнішим містом України. А нещодавно також багато обговорень викликали слова Єрмака про те, що удари по енергетичній інфраструктурі посиляться, і киянам варто подумати про переїзд у інші міста або передмістя. Загалом, чи є зараз сенс переїжджати в інші міста чи регіони? А чи це може врятувати, чи варто людям, які живуть в інших регіонах, але також біля інфраструктури критичної, переїжджати, і чи реальний такий сценарій? Ну, этот вопрос очень такой сложный и глобальный, потому что мы видим, как каждый год некоторые политики и чиновники поднимают вопрос: что надо уезжать из Киева. Эта волна проходит периодически. Каждые полгода мы это слышим. Нам рассказывают, что нужно уезжать на зиму, потому что зима будет тяжелая. частные дома, в частные секторы. Это, конечно, все здорово звучит, но на словах заставить, например, ну, многомиллионный город куда-то уехать и жить. У большинства людей просто нет такой возможности, поэтому, я думаю, нужно сделать ставку наоборот на защиту городов, а не на то, чтобы отсюда там уезжать и разбегаться в разные стороны. И я уверен, что наши военные и чиновники работают в этом направлении, и Киев все равно остается один из самых защищенных городов. То есть то, что мы сейчас видим, ну, по сути дела, это, я опять повторюсь, это чудеса, которые делают наши военные, потому что, я думаю, ни один город в мире не выдержит такой массированной атаки. То есть, вот я общался даже с западными там партнерами, будучи за границей, и они мне рассказывали, да, у нас есть Патриот, у нас есть системы защиты, самые разнообразные, но мы понимаем, что если вдруг в один момент по нам прилетит, по нашей стране прилетит 500 БПЛА, мы с этим не справимся. То есть, это нереально. Поэтому сейчас россияне те шахеды, которые тот процент, который все-таки попадает в Киев, долетает. Поверьте мне, это ну, действительно ничтожно малое от того, что могло теоретически быть, потому что здесь наши ребята делают ну фактически работу очень большую. Конечно, шахеды атакуют. Ну, давайте я там скажу так. То есть многие атаки шахедов, которые сейчас я вижу в городах они не имеют, скажем так, глобальной военной цели. Да? То есть россияне выбирают якобы военные объекты, которые есть в черте города, для того, чтобы атаковать, это психологически воздействует на население. Вот если мы возьмем тот же завод Артема, который атакуется раз за разом, и вот не бывает ни одного, наверное, налета, без атаки завода Артема, бывшего это как бы, «Луч», которого сейчас, там уже нет ничего. То есть те люди, которые там живут, то есть те люди, которые видят там с крыш, они видят, что там все развалено, и развалено это давным-давно. Там буквально нечего атаковать. То есть наш противник тоже, естественно, это понимает. Просто это э, можно так э, оформить как официальный объект для атаки полувоенной в центре города, куда можно атаковать. Ну и, по, и под шумок это все психологически давит на наше население. Вот эти бесконечные атаки там Жулян, какой-то, например, Киевский радиозавод, в котором мы все знаем с 90-х годов, уже нет никаких никакого на производства. Там все сдано под какие-то логистики, цеха, какие-то частные фирмочки, логистические комплексы. И вот так, если мы переберем все объекты, которые атакуют наш противник, то там чаще всего. Ну нету ничего, потому что все наше стратегическое важное производство уже давно с этих объектов убрали, даже если там что-то и было. Поэтому, естественно, люди, которые проживают возле таких объектов, ну, они должны брать на себя риски такие, понимать, что да, эти объекты, скорее всего, будут атаковаться дальше. То есть, ну опять же это вот заводы, о которых я уже поминал, вот. Но на самом деле таких объектов даже в черте города ну, не так много, если мы их перебьем. Конечно, россияне о них знают, они знают еще с советских времен про эти объекты, но опять же по факту эти заводы уже или давно стоят, ничего не производят, или они сданы куда-то в аренду. Мы видим, как вот атаковали Экозар Микро, на котором ничего не производится, да, и кто там пострадал. То есть там пострадала новая почта, там пострадал какой-то склад розетки, пострадал еще что-то, я там был и видел. То есть это мирные, мирные фирмы, компании, которые ничего общего с военными не имеют, а уже там образно десятки лет арендуют просто эту территорию под свои задачи. Но официально это называется территория квазар -микро, да? То есть Поэтому еще раз повторюсь, зачастую россияне себе выискивают якобы официальные цели для атаки, хотя они сами понимают, что по этим целям там ничего может уже давно не находиться. Пане Сергію, тобто не піддаємося паніці, просто обережно спускаємося в укриття і сидимо на місцях? Е, да, Здесь є три компоненти вот такого основного риска. Перший компонент, тогда шахеди летят низко или в на атаки, они могут зацепить вис високі этажи. Вот, и когда они ну, заходят на атаку не только в предместе Киева, а фактически уже в центре Киева, где-то они могут задеть высокие этажи, поэтому людям, которые живут на высоких этажах, лучше все-таки спускаться вниз. Также людям нужно уходить в вглубь квартиры, потому что, как показывает вот статистика, страдают в основном наружные стены, внутренние перекрытия, стены, несущие они, если мы не говорим про прямой прилет баллистики в здание, но это понятно, это другая история. Если попадает шакет, то все-таки центр помещений, они более безопасности, там коридоры какие-то. Это максимально рекомендация держаться возле несущих стен, это рекомендация. Самое важное уходить от окон и не скажем так. Особенно с детьми. То есть, я часто вижу, как люди там показывают детям, как красиво работает ППО. Я уже показывал эту информацию: что пули и снаряды от ППО летят на километры, многие километры, и потом попадают в окна, попадают в стены. Это работает наши мобильные огневые группы, которые могут не всегда контролировать, куда этот снаряд долетит дальше. То есть я призываю людей не стоять возле окон. И я вижу такие сотни случаев, когда мне люди присылают фотографии от этих пуль, которые они находят там, благо, в стенах, в перекрытиях, на улицах, возле домов и так далее. То есть вот это очень важный аспект, аспект безопасности в первую очередь. Ну и те, кто может во время вот этих воздушных атак спускаться куда-то в какие-то укрытия, я все-таки советую это делать и, и не лениться. Если речь идет о атаке Киева, у нас много монитор-каналов, которые дают знать и пишут, что атака в этот раз идет четко на Киев, то тогда действительно в такие дни лучше уходить поглубже. Дякую, пане Сергію. А ще одне запитання за кілька годин до попереднього масованого удару по Києву в місто залетів розвіддрон. Він фактично облетів усі райони. Повернувся у бік броварів. Було навіть повідомлення, що ми підняли в небо авіацію. Як ми дозволили такому дрому дрону облетіти всю столицю? Чому не змогли його збити протягом години? Здається, і чому такі сценарії повторюються? Повторюються і в Києві і в так уж в меньших разных местах. Ну, действительно, к нам периодически залетают развернули дроны, и военные видят и фиксируют. Да и многие сейчас телеграм-каналы об этом пишут, которые каналы мониторят ситуацию. Да, и вот в отношении этого дрона такая же была информация. Ну, перво-наперво я скажу, что все военные понимали, что этот дрон не представляет опасности, потому что он летел на высоте от порядка 5 километров от земли. То есть, понятное дело, все за ним следили, следили, будет ли этот дрон выпускать, потому что никто не понимает, он разведыватель или он ударный, и какие риски он несет. Тревога была, на всякий случай, как положено в городе, но военные следили за высотой этого дрона, чтобы понимать, представляет ли он риски для населения или не представляет, то есть, начнет ли он снижение или нет. Так как этот дрон держал эшелон высокий, было понятно, что это разведдрон, но я думаю, что на такой высоте просто нечем его было сбить, потому что этот э, дрон достаточно маленький, то есть мы примерно понимаем, о, о чем идет речь, то есть это не там, большой БПЛА большого формата типа там по размеру, то есть это маленький дрон, который находился достаточно высоко и на такой высоте по нему от работы сложно. Ну, а тем более, когда он уже, уже зашел над Киевом, то есть наши военные я считаю не предпочитают рисковать, потому что любой дрон сбитый над Киевом падая может э, нанести ущерб. Это когда меня часто спрашивают вопрос, почему мы видим, когда, например, дроны падают один за одним в городе в какую-то точку, а их не сбивают. Я повторялся уже несколько раз, что... Физически у наших мобильных огневых групп есть возможность сбивать и дроны и над Киевом, просто никто это не рискует делать, потому что дрон подбитый может повести себя неадекватно и попасть в жилое здание и в жилой дом. Мы все понимаем, что он может изменить траекторию, поэтому если уже дрон долетел до Киева, то есть наши военные предпочитают не рисковать жизнями мирно, мирного населения то есть и не трогают такие вот дроны. Uh, пан Сергію, останнє запитання. Ви раніше прогнозували можливість запусків до 800 дронів на добу, а uh, зараз з'являються оцінки вже в тисячу дронів. Коли це може статися? Ну давайте так. Ще раз я повторюю, що ми не говоримо о том, що таке количество дронів буде кожен день. Да ми говоримо о ідразових акціях. Для этого Росія накаплює такое количество дронів і запускає. Потім Тому... Сейчас мы зафиксировали 728 дронов. Я не исключаю, что тысячу дронов мы увидим, там, например, через в месяц, но это не будет единоразовое, ну не каждый день это будет, то есть количество дронов, которые в среднем выпускаются по Украине, я уже об этом говорил, 123 дрона в сутки, поэтому россиянам нужно накапливать дроны определенное время, чтобы их использовать. Когда мы видим большее количество дронов и более часто, это в тот момент, когда россияне закончат строительство заводов, это завод в Алапоге и это еще один завод, который они сейчас строят быстрыми темпами, там возводятся цеха возводится, я уже говорил, место для проживания персонала. Вот когда эти, эти предприятия заработают, тогда мы увидим большее количество дронов. Я думаю, что это, наверное, где-то через месяцев 6. Вот так я оценил. Потому что требуется, конечно, время для того, чтобы наладить производство. Но в Российской Федерации нет дефицита в людях, которые будут там работать. У них нет дефицита в комплектующих, из которых половина уже производится в России. То есть они уходят от иранских комплектующих. И у них нет дефицитов в китайских деталях. Сейчас мы видим, что все больше и больше комплектующих дронах из Китая. Там порядка уже 65% электроники по оценке делается в Китае. Я это нахожу в обломках. Наши военные постоянно находят в обломках. И Китай здесь является большим стратегическим партнером России, без которого, я думаю, Россия бы не вытянула такое количество дронов. В частности, мы говорим про так называемые серпи-антенны, которую в Российской Федерации в дефиците, а без этой антенны шахет не может летать, находить цели, ориентироваться в пространстве. Здесь в данный момент России помогает активно Китай. Все эти антенны идут сейчас, наверное, на процентов 50 из Китая. Дуже дякую вам за разговор, пан Сергею. Вона была да. дуже, дуже дуже цікавою. Всех закликаю читать ваш телеграм-канал. Не завжди простими словами, але зрозумілою про що ви там пишете про радіозв'язок, дуже цікаво. Дуже дякуємо вам.